Далее химический состав в 20 веке. Они отсюда... Да, это, значит, пох... то есть, несомненно, имело место вот, быть такое трофейное золото, Трофей. да, вот, но так как где-то Нагольное, да, Нагольное, село Нагольное, это Луганская область, как раз там, скажем, финальная часть нашего Донецкого кряжа, вот, и в районе села Нагольное в свое время были, так сказать, обнаружены, в общем-то, какие добытческие добыческие места, что ли. Вот. Золото там было не, не в очень большом количестве, но с кифом да, их, скажем, потр, потребу, жизненную потребу, этого было достаточно. Но самое главное, помимо того, что, сказать, золото по химическому составу совпадало, вот, оно же ведь не было просто какой-то, знаете, вот в виде э, каких-то, сказать, там, э, ну, скажем, груды, да, руды, руды, золотой руды, да. да вот, нет, оно нет. было, да, изделие. Это говорит о том, что здесь, на этой территории, вот это, да. были специалисты, которые готовы, ну, могли, вот, выплавлять и работать с золотом, то есть, как с материалом, который, в общем-то... А что такое, собственно, золото? Золото, вообще-то, да, вот, чуть ценность-то золото... Ну, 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 почему, допустим, не алюминий, да? Алюминий же ведь тоже не ржавеет, да, он такой легкий, удобный. Но золото — это это солнце на земле, то есть это символ солнца на земле. И не просто символ такой, вот скажем, как поэтический символ, да, а золото, которое постоянно находится с солнцем в контакте золото. Mm -hmm. То есть вот эти вот энергетические, скажем, движения солнца к золоту, золото к солнцу, вот они не случайно, вот скажем, такая цыганская нация, она постоянно вся в золоте, да? Они <laughs> надеются, что в них солнце больше, чем... Но солнце, естественно, обретает в связи с этим некую такую силу, значимость великую, то есть как магический материал. Вот. И поэтому, конечно же, даже, даже если, так сказать, вот внешне оно Представляет некое такое, скажем, тонизирующее разочарование. Да, ну что там, ну, ну ничего, ну нужно что-то, да, нужно какое-то усилие. Ну вот именно внутреннее усилие по отношению, движение твое внутреннее по отношению к этому золоту, оно как правило результативно. Угу. А шарухане, что-нибудь расскажи? Шарухань, да, Шарухань это городище, которое никак не могут обнаружить. С позиции сегодняшнего дня можно сказать, что вот были такие половцы, донецкие половцы, я говорю, с позиции нашего дня сегодняшнего, да, и были днепропетровские половцы. И вот знаменитый хан Шарухан, вот, который, собственно, и стал основателем этого такого удивительного явления Шарухань. Шарухань по... Многим, так сказать, ну, скажем, историческим да, да, данным это такой передвижной город, где вот дома были где-то по 30 метров, они на колесах, представляете, да, степь, ночь, все в огнях движется такая громадина, да, громадница. Она они, как правило, передвигались вдоль реки Северский Донец, то есть э, Сиргус, тогда он назывался, Северский Донец, Сиргус, до, вдоль Сиргуса перемещается. Конечно, зрелище э, для человека, который э, не, не избалован фейерверками и всякими, так сказать, огневыми событиями, ночью увидеть такое движение, э, неволе, невольно сказать, что некое божество перемещается, да, по, по, по степи. Вот это такой передвижной город, ну, а это одна из версий, поэтому ни, ни, никак не могут обнаружить его, ну что ли каких-то якорей этого города. Ясно. Ну а теперь давай к сегодняшнему дню перейдем. Вот говорят, что наш край бедноват для туристов и как бы нечего тут смотреть, хотя давай вот подумаем сейчас. Святогорский монастырь, да, Свято-Успенская лавра, стадион Донбасс Арена, древний памятник Савур могила. Родина Прокофьева, село Красное. Царь Пушка, единственная копия в мире, и в Москве это памятник первого десятка в Кремле стоит. Паркованных фигур наш, целебные соляные шахты. Ну и, конечно, завод шампанских вин. Вот что я насчитал. Ну, это... конечно, да. отели новые и так далее. Так город изменился очень. Вот. Это, скажем, практически такой набор для сегодняшнего человека. А что же в Донецке можно... То да, есть в Донбассе. Да, да. В Донбассе можно, так сказать, посмотреть, и чем он там славен. Когда к нам приезжал помощник посла по культуре Инви Уловсон, да, он попросил, вот, кстати, с шампанских вин, он попросил бутылку шампанского вина, это еще в советское, советское время, и автограф Бубки. Так, так для него Донбасс. Никто еще не отказывался. Вот, такой так Донбасс для него, так сказать, был соединен с к этим двум таким моментам. Я, ну, уже то, что я перечислил, уже то, что ну, я да. перечислил, вот э, историю, так сказать того же Лимиса, того, те, те же, того же Одина, готское королевство, да, вот здесь имело место быть, здесь немцы впервые обрели язык единое государство, обрели веру, кстати, вот христианство проповедовалось на территории э, северного э, северного Приазовья еще с 331 -го года, вот э, и это совершал некий такой э, ну, скажем, такой подвижник истории Уфима, да. Еще и шелковый путь проходил. Да, северная ветка шелкового пути Великого шелкового пути, которая проходила через нас. Поэтому, если вот реконструировать какую-то часть этого всего из того, что я говорил, даже учесть вот в Першатравнем, скажем, лабиринт Диониса, Вот об этом я и хотел бы поговорить с тобой. Историческая реконструкция памятных мест, да? Вот у нас вот нету адреналиновых у нас никаких здесь мероприятий, чтобы, понимаешь, как это на Западе сейчас везде. Вот сейчас, например, в 1815 году битва при Ватерлоу была, да? И вот скоро ей 200 лет. Так уже в Бельгии там э, готовят это поле заново, чтобы это все восстановить. Э, делают пушки еще больше их, и, и шьют э, костюмы того времени, и так далее, и так далее. И туда съезжаются сотни тысяч людей. И, ну, сам знаешь. Даже вот в Польше, там тоже бесконечные э, бои идут, э, вот эти, как они называются у них, польские... Ну, ну, и, ну, турниры, да. турниры. Турниры, да. турниры, турниры. Я турниры. понял, да. Ну вот я хочу сказать, что на моем жизненном пути встретился уникальный человек, человек, который э, не только переживает, да, вот как есть такие люди в жизни встречаются, которые переживают за э, территорию, где ты живешь, да, за историю ее, что значит мы живем на территории, где нет истории, да, ну бред какой-то, ну, да. вот, за историю, за ее, э, скажем, каким-то образом реанимацию этой истории, восстановление да. правды той, которая здесь вот мне встретился такой человек, Игорь Анатольевич Гранкин. Вот, и у него идея была сделать здесь, вот, в Донбассе, скажем, первый в Украине этнографический центр. Это вовсе не связано с экскурсиями, как у нас сейчас, mm -hmm. можно сказать, сразу возникнет. А еще одно экскурсионное место. На самом деле центр этнографический ⁇ это, в общем-то, даже место жилища для тех людей, которые, в общем-то, интересуются историей, хотят ее прочувствовать на себе, ощутить ее на себе. Ну, скажем, приезжает иностранец, неважно откуда, да, да. он где-то себя там внутри чувствует скифом, с арматом, ощущает... Ну он предки, да, он наслышан об этом крайне, ну, читал историю да, да, и, так да, далее, и так далее. Вот, он приезжает сюда и говорит, я хочу там быть скифом, вот, и я хочу с арматом быть. Его облачают в эти одеяния, которые сделаны из тех материалов, в той, скажем, традиции. Он живет... Да. в этом в, в этом доме, ну дом естественно э, сделан сегодняшними, так сказать, ну, понятно. Да, да, сегодняшними. А питается мастерами. на костре? Вот, например. да, питает питание у него то же самое. Он участвует в ритуалах, он участвует в раскопках. И, Боевые да, навыки какие-то Да, там, конечно, конечно, дает. конечно, да. Вот, то есть он проходит вот эту вот и вот всю, так сказать, э, назовем так, ассимиляцию, да, скифскую на, на себе испытывает, чтобы, наверное, вот этими корнями почувствовать и вот вибрации, да, исторические эти корнями своими, вот зайти все-таки, вот разрушить вот эту вот горизонтальность времени и выйти на вертикаль времени. Вот это, наверное, очень важная задача. И вот Игорь Анатольевич Гранкин, так сказать, один из инициаторов этого в Донбассе, вот он пытается, так сказать, своими ну, тем скромными трудами своими вот, это дело реанимировать, восстановить. Много препятствий. Препятствия одна, там, экономические, экономические там, еще что-то, вот, которое встречается на пути. Э, ну, собственно, таких... это же возможно, правда? Конечно, вот, конечно. Это конечно. было бы здорово. И это было бы не просто, это такая была бы, ну, скажем, этнографическая мека вот и не только Донбасс а Украины потому что вообще вот многие говорят о Триполье да вот но Донбасс по большому счету для серьезных историков гораздо интереснее ну, я имею в виду северное да. да гораздо интереснее чем Триполье потому что здесь уж такие были перемешанные так сказать национальности такие были удивительные соединения вот допустим скажем Каганат, да, хазарский каганат, где вот мы были на раскопках, и один из наших фильмов начинается с этих раскопок, где, в общем-то, на одном месте, довольно-таки небольшое место, жили мусульмане, язычники. Христиане и найдены артефакты, которые подтверждают это. То и они уживались? Да, они уживались. И вот, как, допустим, Донбасс на сегодняшний день, вот в своем в этом таком мультикультурном, мультинациональном варианте, да, существует. Ведь 130 национальностей в Донбассе. Сейчас? Да, сейчас 130 национальностей официально. Больше, наверное, только в Одесской области 133 национальности. И эти все национальности так умеют ладить с друг с другом, да, вот, что, в общем-то, сказать, что в Донецке Возник какой-то национальный, на какой-то национальной почве случилось какое-то ЧП. Это просто, ну, ну, трудно даже представить себе, что это здесь может. Такая прививка. Хотя вокруг ну, это все происходит. Да, вот такая прививка мощная в Донбассе, да, и не случайно Блок, Александр Блок, когда писал, э, сказать, свои первые впечатления о Донбассе, он назвал его «Новой Америкой». Вот здесь вот этот вот перекресток национальностей, uh -huh. перекресток идей, перекресток. И, возможно, возможно, наверное, это даст твои такие уникальные плоды, вот можно сказать, со дня на день. Ну да. Сереж, у тебя фильмы, три фильма. Хотя бы об одном расскажи, потому что у нас еще нет. Uh, ну, все времени. эти фильмы связаны, опять же, вот, с э, э, энтографическим Донбассом. Это попытка сделать, э, э, ну скажем, такое ну, как, скажем, агитку такую, да, киноагитку о том, что вообще здесь есть интересного. Потому что, если по большому счету снимать вот каждую историю, которая у нас там представлена очень сжато и очень компактно э, в этих трех фильмах, э, поэтому, сказать, ну, еще раз говорю, это вот как бы ознакомить, что, что, что здесь такое примечательное и что бы хотелось бы, так сказать, развить и смотреть дальше, дальше, дальше. Потому что, если снимать кино по большому счету, это уже, так сказать, другой бюджет, нежели в котором мы работали. Вот. И э, это уже, скажем, другие люди. Вот э, одна из идей пригласить моего э, старого приятеля Ивана Ахлобыстина в роли ведущего этого фильма, на что он, кстати, дал добро. Единственное, что он сказал, что, Сереж, я тебя очень уважаю, мне глубоко симпатичен этот проект, очень симпатичен, поверь мне, говорит, аналогичные мне вообще предлагали, вот, но без денег работать не буду. Как у русского народа. Только жить хорошо начали, деньги кончились. Вот, поэтому, да, поэтому это вот эти фильмы, которые сейчас они ждут своего появления на экранах, эти фильмы. Mm -hmm связано это с тем что вот игорь анатольевич организовал игорь анатольевич гранкин организовал вот написание книги об истории донбасса от ледникового периода до наших дней вот он руководит этим процессом мало того он даже его и сам пишет вот не будучи историком но он все-таки находясь вот в этом скажем постоянном диалоге с, с историками с большой буквы вот он делает так сказать, свои умозаключения умо решения вот этих вот задач дать появления почему ушли почему пришли потому что многие историки останавливаются на том что вот да были были а почему они ушли а почему какая-то перемена да вот случилась в людях вот это как бы не совсем не совсем объясняют заканчивается я рад был твоему приходу спасибо с тобой вести программу собственная радость собственное наслаждение даже с нами был поэт прозаик и теперь, наверное, и историк и замечательный рассказчик Сергей Шаталов. До свидания, дорогие друзья. До будущих встреч.